Народ, поставте, будь ласка, вподобайки під нашим випуском. Також підпишіться на YouTube-канал пані Олени і на мій канал. Також а ми зараз починаємо по свіжим нашим новинам. Зараз в змі є теорія, ну чи, чи, це просто теорія? Нічим наразі не підкріплена. Україні може світити тут. Пишуть палестинська палестинський сценарій окупації тобто, Росія мала б військовий та економічний контроль. Над е, окупованою частиною України там би була би своя адміністрація, але яка б напряму підпорядковувалася Москві? А е, подібно до е, того, як е, там Ізраїль керує над палестинською територією, ну західної захід, берег західної річки Йордану. Отак а в Білому домі сказали, що це неправда, що вони не обговорюють оцю, оцю, оцю палестинську модель окупації. Пані Лено, обговорюють її, не обговорюють. Вот может таке вот быть, шини. Тобто То марионетковый уряд на той территории, которую сейчас контролирует Россия. Ну, а вот там, Украина... там не, прошу, не Перепрошу, ну там и так уряд, который марионетковый, да, по сути, там же ставленники Кремля. Действительно, Ну, если он действительно может обговариваться, ну что-то есть в этом зерно, допустим, либо это будет закинуто, либо это будет предложено. То есть тут нельзя категорически сказать нет. Но э, я не вижу, чтобы оно было как воплощено в жизнь. Я не вижу такого, чтобы это было именно таким сценарием по итогу. Хотя здесь есть разные еще варианты. Ну звільна да, що такі по такого обговалювається. Є така інформація, що Велика Британія зараз розглядає вже не миротворців для України як гарантію безпеки, а більш реалістичну місію. Вони кажуть, що нададуть свої винищувачі для того, аби взяти під купол західну частину України, щоб типу звідси ну, з заходу могли вилітати ці літаки, цивільні літаки, так там зі Львова, там ну, з цих аеропортів. Какие сценарии может, будто? Ну, чуть-чуть что-то другое. Ну, реально, ну, что-то другое, потому что у меня тоже по раскладу, да, вот как мы смотрели Трампа, да? Что Трамп там гарантия безопасности. Защита там показана, но тут еще, смотрите, тут не все можно говорить об этом в mm -hmm. как, каком виде вы выглядит. То есть э, закрыть что-то, да, прикрыть нас, да. Только э, немножко другие варианты тут. Что будет оккупация Покровского, так Краматорска, пытая наша глядачка был в ней Ну давайте на сегодняшний и, момент... И места, Оккупация Покровска. Вот каждый день мы его сейчас смотрим. Оккупация Покровска на сегодняшний день, на, с... на ближайшее время покупаться. Ну, движение показано. Двигаются они. В кольцо, да? Что-то uh -huh. в кольцо идет. Пойду. Или докупаться по коробку. Ну давайте опасность большая. Все-таки они на сегодняшний момент они показывают двойку. Если учесть украинским вооруженным силам определенные моменты, но ну, все равно тут ситуация очень тяжелая. Видите, все-таки здесь двойка. Ну, такое. Mm -hmm. Пока двойка. А, у нас там заразика. Кра еще краматорская купаться краматорская. Да, краматорская. Купаться краматорская на сегодняшний день. Нет, я не вижу там тупик где-то должен быть на сегодняшний момент нет они показывают как есть да как есть в Украине на сегодняшний день но то что обстрелы серьезные вот обстрелы mm -hmm. да mm -hmm. mm -hmm. Зеленского вы її бачите взагалі? Чи наразі... на сев... ну, мы не смотрели вас... на сегодняшний момент тристоронняя встреча Трамп Зеленский фигура Путина. Это реально Стран. Зеленские фигуры. Но это реально. Это реально. Ну, ну, сомнения тут у меня большие. Ну, сомнения. Тут большие сомнения. Чтобы встреча в втор... она может быть. Угу. Втроем? Ну почему-то в каком-то таком формате, когда... Ну это не, допустим, не, может быть это не Путин, а кто-то другой от них. Ну что-то другое. Кто-то тут может быть незаявленной фигурой, о которой мы говорим. И то сейчас большие сомнения. Надо будет смотреть позже. Европа и Англия дали знак Трампу, что поддерживают Украину. Угу. А, чи Трамп рахуется с этими странами? Не, по иллюзии. Его думка Европы для него, знаете, так... Просто насрать его на, на то, что думает. Э, на Европу, да, на то, что там думает Европа. Главное, то, что думает он. Ага. То, что думает он и его планы и цели. Но у него свои тоже планы и цели по отношению к Европе тоже есть. Угу. Ну він же ж дивіться, він же ж Трамп э, прогнув з тарифами Європу, на превеликий жаль. Він же ж там сіє з Урсулою фон дер Лянь mm -hmm. підписав якісь угоди нещодавно, і там ті євро для Європи вони не дуже вигідні ті були угоди. Ну я ж кави. Там mm -hmm. переможцем. От дивіться, от нам Наталія пише таке цікаве питання. Експерт Олег Жданов каже, що перемир'я готують лише на два роки зараз. На Алясі. підпишуть перемир'я на два роки. Тобто, допоки Трамп буде президентом, допоки... путин не будет двигаться никуда это может быть правдой вот такая вот история ну мы и рассматривали что такого перемирия как они готовят потому что вы же понимаете с кем иметь дело перемирие а, да но просто ну готовят перемирие на два года так поняла но а лишь оно может быть либо больше либо меньше вот то есть либо почти не стрелять либо ну, стрелять как сейчас такая горячая такая фаза войны Ну, что-то, э, если мы говорим про перемирие на два года на Аляске, на ну, что-то не то, что-то не то, он говорит. ну не такая информация. Я не... А вообще, давайте не так спросим, это именно про ну, Аляску да. мы спросили. А вообще в планах есть перемирие? Готовят перемирие просто? Вот. Ну типа да, да типа, как каденции Трампа, вот например, да, что на... делать. Но здесь вот доля правды есть. То есть это обсуждается. Вот это обсуждается, чтобы было такое перемирие, там плюс еще что-то на два года. Ну и тут же, вы же понимаете, тут развязываются руки у Кремля, и это несет опасность другим странам. Сразу же. Mm -hmm. Но чтобы это так вот было, оно так и будет на два года. Захочет Кремль? Нет, видите, там что-то все-таки, там э, смена власти. Не то, что там вот сразу смена вот этого там фигуры Путина, понятно. Э, там идет смена власти ну, министерства, я не знаю, как это сказать. Да, потом. Потому что они у себя как бы закидывают уже... В їх пресі, що можуть у них бути вибори в 2026 году. Ви ж понимаєте, про що ми говоримо. От тоді щось зміниться в этом. Воно не точно все это. Це только розговори й балочки. Глава МЗС Франції сказав наступне: що Трамп вимагатиме від Путіна припинення війни, але обіцяє гарантії безпеки для України. Вот это говорят французы. А какие гарантии безопасности для Украины обещает Трамп? Как вот вы ви это видите на Я ви... перед вами сделала такой расклад. Смотрите, ну да, там есть момент того, что он будет что-то давать, какие-то гарантии, но это опять же, знаете, не сам он лично от США, Трамп же у нас бизнесмен. Это чтобы у него там куп... Пила Европа, да, предоставить, но что-то будет там в плане защиты и кое-каких военных этих ресурсов, ну то, что, ну не будем говорить, да, такой момент есть, но там идет, что у Украины позже будет нечто такое, да, что Украина может сдерживать вот эту агрессию, да, но ну, по крайней мере должно такое быть, четко показано. Об этом как-то говорили раньше, но это не со стороны США. Это, я так понимаю, со стороны либо вот Европы, либо того покровителя той страны, которая достаточно хорошо Украине помогает в тайном смысле этого слова. То есть что-то будет. Но Трамп, видите, это так. Что-то да. Вот так я скажу. Что-то да. Трамп дуже хочет Путина відрвати від Китаю. А Але чи получиться це в нього? Бо Путін, ну, це фігура, да, Путіна, це ж хитрожопа істота. І щось так здається, що мені здається... Ну, це ж людська сама така, яка там все просто. Получиться оторвати у Трампа Росію від Китаю. Оце ж типу ну, найбільша э, штука в чому, бо ну, Китай же ж він багато спонсорує. Ну, він прилагає усилля, да, великі, як я щоб порвати. Там у Трампа такая многоходовочка. Ну, чтобы прямо оторвать нет. Не, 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 не оторвется, да. он не может. Даже сам по себе Кремль не может оторваться, потому что он сейчас в такой экономи, он настолько да. сейчас зависим от Китая. но ну, это просто как, ну я не знаю, как сиамские близнецы, которых если оторвешь то да, шо, Будемо, будемо дивитися, бо знаєте, щось в мене якісь, чесно, такі перечуття на те, що я так моніторю новини. То а, скоро Трамп займеться Китаєм. Я думаю, про причому дуже серйозно він не займеться. Ну вон віці він акуратно дійствує по відношенню до Китаю, дуже акуратно. Ну мені здається, що це поки що. А далі ну, це чесно, це моя думка. Я кажу, я я понимаю. От Мирослав, в, в в, в чому опаснати ситуації, пока. Вот это идет давление, пока переговоры с агрессором, уже мы знаем, вести такие переговоры нельзя. Он обязательно обманет, обязательно кинет, обязательно сделает по-своему. Да, есть опасность того, что они под эту марку могут что-то вытворить. И очень негативное, вот все время карты показывают. И это именно для мира. Для мира, чтобы показать свое вот это несостоявшееся я и поднять вроде как свое достоинство, упавшее ниже плинтуса, которое уже невозможно поднять. Вот в чем опасность. И они же у них, они такие, как они строят такие планы. Вот тогда, знаете, тогда, не дай бог, если это произойдет, резко, как бы, резкость наводится у всех. Почему говорю не дай бог? Потому что наших очень много по всему миру, в том числе мамочки и дети, понимаете? Росія та Білорусь у вересні на навчаннях відпрацюють застосування ядерної зброї та орешника. Про це повідомило вчора Міністерство оборони Білорусі. Чи це може бути правдою, що вони там будуть випробовувати? Ну Там орешник, либо щось тактичним, щось з ядеркою. Угу. Ну что-то правда хотят. Что-то хотят. Это как бы... Здесь опять момент того, чтобы противоставить, противопоставить Западу свою силу. Ну вот, что у них что-то есть такое. Но оно, как всегда, непредсказуемо, оно как всегда. Ага. все как всегда. Видите, неожиданные действия какие-то. я я делала такой расклад, прямой угрозы я от этого не вижу. Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там, де таймкоди.